Приветствую всех на канале. Значит, обкатал немножко генератор. Ну, как немножко. Маточасы я не отслеживал. Вот. Ну, где-то, не знаю, сколько. До 10 часов. Короче говоря, литров 7 бензина выпалил. Плюс там трошки на газу ему дал поработать. Вот, проверил, стоит ли делать тюнинг в пружинке. Так, как я делал на на трехкиловаттном, скажем, генераторе. На этом как бы все нормально, запускается, работает на холостых, но немножко чуть-чуть плавание оборотов, то есть чувствуется бедноватая смесь, то есть пружинка все-таки здесь жестковатая. Хоть здесь и поршень больше, разряжение больше, как бы мембрану хватает порш поршню открыть, чтобы газ пошел, не так как на 3 киловаттном, это говорю я за магистральный газ, не баллонный, магистральный, там давление слабее. Вот. Поэтому сейчас смело, как в прошлый раз, сперва я откусил три витка, потом еще два, в итоге пять витков. То есть сейчас я сразу пять витков откусую и все. Вот. Не знаю, как у вас это все с давлением газа, но если у вас на газу плавают обороты, вот, даже могут и не сильно плавать, как у меня на кВт, На этом еле слышно, но чувствуется. Ну, как бы, все-таки тяжеловато приоткрыть мембрану на всю. Вот, пружинка жестковатая. Вот может у газовых других карбюраторов там что-то по-другому, там они с четырьмя болтами, с пятью болтами, хотя э, визуально обман зрения только на пятью болтами, там просто прилегающая площадь вот эта по окружности она просто больше, шире в диаметре, а размер мембраны одинаковый. Вот. Так что э, смело, даже если у вас там вы особо не можете понять, плавают они или не плавают эти обороты. Смело кусаем 5 витков, хуже вы не сделаете, только лучше. Потому что бедная смесь, ну его, в общем, нежелательно. Также э, проверю тепловые зазоры на клапанах. Вот. А так 4 киловатта я ему давал, кондиционер там э, стартовый у него до 3 киловатт. Чайничек у меня киловаттный, есть 2 а киловаттный. киловаттный плюс освещение, два холодильника, морозильная камера, он даже не вздрогнул. Ну так, чуть-чуть слышно, конечно, не то, что там вообще нет, но есть чуть-чуть. Но по сравнению с 3 киловатт, это небо и земля прет даже на газу. Что значит запас мощности? Так что советую, для частного дома лучше берите, ну, больше, чем 3 киловатта, лучше, как вот этот я взял за, ну, 7 киловатт и пик 7,5. и 5. пусть лучше тут запас будет мало ли что когда-нибудь оно вам пригодится также э, по маслу, ну масло еще рановато, там желательно четко 10 часов, но я сомневаюсь, что у меня 10 часов он отработал, ну где-то 8 может. Ну масло закажу на деталях, там где я всегда беру на машину, синтетику в литровых банках, хоть там по паспорту полу синтетику пишут, но ну, мы зальем синтетику, там присадок поболее, вот. Тем более там разница что-то в 20 гривен между 10В40 и 5В30. Поэтому не стоит экономить. Следующая замена аж там через 50 часов. А как эти 50 часов, это можно сказать пол жизни этого генератора, ну, я имею в виду в моем использовании, так как, ну, все-таки же это когда-то закончатся эти блэкауты, я надеюсь, вот, и будут стоять так вот, то стихийное какое-то там бедствие, там, отключили, там, как было у нас э, на неделю, чи на две, Всегда есть резервное жил Ладно, много воды, как мне пишут. Ну, я не знаю, показывать вам клапана. Ну, наверное, не буду показывать, потому как э, есть у меня видео по трех киловаттному. Ну ладно, я сейчас посмотрю. Жарковато, конечно. Но, хоть там на машине клапана там до 20 градусов. Но у нас сейчас таких температур нет. У нас сейчас сколько в гараже. 30. Ну, хай 33,5, хай 34 это в гараже. На улице на солнце уже 42. Поэтому сейчас сперва пока это хочу откусить пружину. Ну и вам покажу. Так. Значит, ничего бояться не надо. Здесь конструкция простая. Главное тут придерживать, потому что болты тут. О, ну, первый пошел нормально. У меня на трехкиловаттном один болт залезался. Пришлось пассатижами головку. Вот, пожалуйста. Не идет. Херово. Так. Так само сейчас будем пассатижами откручивать. Два. Три. Так, что тут? Минусом тоже не залежу. Залежу головку, короче, на болту. Сейчас пассатижами попробуем. Так, пассатижи. Пассатижи еще дедовские. Так. Главное хорошо зажать. Угу. Хорошо сидит. Непонятно. Блин. Да нет, тут плюс. Плюсик тут. И отвертка вроде бы нормальная. Нет. Опа! Пошло. Отлично. Болтиком 4 найдем новый. Да можно этот, в принципе. Все-таки мы его победили. Да не вроде бы ничем не намазан. Короче, распилил вдоль его под минус. Так, ладно. можно микрофон надеть. так видно ну, что-то видно так а стопа еще один тут а так у меня на 5 я говорил 4 ну ладно опа да тот самый вот тут у меня по моему я не помню точно но он тоже может что-то все таки капают все теперь крышечка снялась я такое устройство тут подсос газа и выпуск воздуха с магистрали, когда перед запуском. Так, вся та же мембрана. Все так же снимается. А вот так вверх. Ну, кто разбирал газовый редуктор, тот курс. Я имею в виду во втором поколении. Так, и вот. Ну да, такая самая жестковатая. Надо ее менять. Так, тут еще два болта. Надо их. О, один пошел, а второй. Отлично. Все, дальше у нас препятствий нету. Так, один выкрутим, один оставим, наверное. Так, хоп, все. И вот эта конструкция. Клапанец, который отверстие перекрывает. Когда разрежение идет, а пружинка ему не дает. Так, пружинка у нас походу ага. конус оставляем а там где конуса нет 5 витков чек видно вот она тут с одной стороны конусом витки так шар 24 миллиметра теперь беру ножик и считаем витки так раз раз два три четыре 5. Отгибаем. Пересчитываем еще раз. Раз, два, три, четыре, пять. Все, пять витков. Делаем кусь. Так, он чтобы не улетело. Еще так остальше. И... А ну, правда, и кусачки уже. Так. Боюсь, чтобы не улетело. Чтобы не улетело сейчас мое... Ее... Да ладно, надо пробовать. О, все, отпало. Все, пять витков. Откусил. Ставим на место. Конструкция простая, как я не знаю еще. Ну, Но... надо... О, должно схватить. Обкатывал на бензине. И потом часик-полтора на газу. И на этом все. Главное, чтобы там стружку лишнюю точнуло. Клапана проляпались. И все. О, все четко зажали, протянули. Вот теперь она мягче. Фух, жаро. Ставим мембранку нашу. Одевается она сверху. Тут по кругу у нее пазик свой. Ничего. И крышечку. Так. Фирма Тонко там где тонко там и рвется да так то есть ничего тут сложного нет все просто Да, жарище. Конечно. Так, ну что, проверил я клапана. Извиняйте, в этом видео я не показал, потому как у меня есть в 3-киловаттном генераторе видео по нему. Там я все показал, как регулировать. Поэтому, ну, не захотел повторяться. Вот, пружинка, это важнее, потому как многие, ну, не знают. И еще один момент, заслонка когда при запуске на магистральном, я говорю сейчас за магистральный, потому как баллонного у меня не было газа, ну, опыта, как он там будет работать, меня это вообще даже не интересует, так как этого никогда не будет, скорее всего. <зычки> Речь идет о работе генератора на магистральном, то есть от газовой плиты тот что. Короче, заслонка тут три положения, да, на бензине мы ее закрываем, схватило, начинает там пердеть что-то, потом и раз до конца и все. На газу же всегда в этом положении заслонка, всегда. Вот. Сейчас, в принципе, можно уже подкатить, проверить к источнику. В моем случае это летняя кухня. Вот. Ну, мне тут моментик один не нравится. Надо голые провода. Попробовать красоту сделать хотя бы так. Так, сейчас лишнее отрежу. Ну, это так чисто. Можно этого не делать, но оно там все равно. Какие-то скрутки еще для стартера, видать, есть. Ну, хотя бы, хотя бы это. Автомобильная гофра. Она идет с разрезом. Фэншуйчик сделаем. Да. О. Тут нужно стяжечкой это дело подтянуть, чтобы не вибрировало. И... Вот так. Ну, уже более-менее. А что, офра есть. Еще ее не использовать? Так, еще этот белый провод. Наверное, его сейчас тоже. Во. Вот так мы относимся к технике. О! Все красивенько. Там, конечно, какие-то скрутки, но не суть. Так, ладно, включусь. Уже возле источника питания. Вот теперь работает ровно, обороты не плавают. Сейчас нагрузку будем давать. Так, как, так как и у всех, на самом интересном месте. Ну, в общем, позвонил мне батя с рыбалки, приехал на ворота было открыть. А я пишу на телефон, в общем, все сбилось. Ну, вы видели, в общем, 3,2 киловатта, ну, два чайника, один, два и два, второй кило. В общем, 3,2 киловатта он налегке. На холостом сейчас вообще ну, никаких плаваний оборотов нету. То есть метод кусь-кусь, 5 виточков, работал так само как и на 3 киловаттах. Ну, 3 киловаттные вообще там гуляли обороты. А в этого чуть-чуть подгуливали. Ну, слышно, что смесь бедноватая. Вот. Да, и по клапанам я так не уточнил, не помню. Значит, зазоры там под газ идеальные. То есть где-то 15 щуп туговато. Ну, как туговато. Еле-еле там чиркается. Ну, то есть как бы где-то может и 18-17 есть. У меня просто щупа нет 18. -го. Ну. Впуск и выпуск, выпуск где-то 23, ну 25 щуп, так туговато. Ну то есть зазоры я не трогал, проверил, все четко. В общем, я доволен. Так что пользуйтесь методом моим. Не бойтесь, опять витков кусайте. Если вдруг что не так, растяните пружинку. Главное запомните в каком она э, изначально размере была. А там или подберете, вернете в заводское состояние. Вот, там 2,4, по-моему. Не, 24 миллиметра. 2 сантиметра, 4 миллиметра. Вот, или растянете уже откусанную, ну, та, что осталась большая часть, до такого размера, и ничего не поменяется уже. Вот, поэтому, как бы, ну, я думаю, после откусывания нормально. Теперь меньше сопротивления этой мембраны. И то есть в редуктор газик залетает, как дети в школу. То есть отлично. Отлично, я доволен. Ровно все вы видели. Жаль, конечно, хотел там еще токовыми клещами побегать. Ну, ладно. Так что, я думаю, зимой, если что, то у меня выручит хорошо. Сейчас летом, конечно, не молотить, жарко. Вот, он еще особо не притерся. там. Ну, сейчас оно не критично, терпимо. А вот зимой у меня электроотопление бойлеры, холодильники. Ну вот если это все разгрузить, мне надо хотя бы с него взять 2,7 киловатта. Это чтобы половина отопления работала. Холодильники, ну холодильник, холодильники, морозильная камера. И освещение с телевизорами, с Wi-Fi. Ну я эту мелочь вообще не беру потребители. Вот. Ну пол отопления он должен, в общем 2,7 киловатта он мне должен выдать. Ну а так как только что я проверил 3, 3 и ну, пружинка выпала. 3 3,2, он сейчас на газу свободно. То есть до 5 киловатт я смело могу ему на газу нарезать, и он будет тянуть. До 5. Это при том, что он 7 киловатт, э, уберем 20% процентов э, силы, потому что на газу слабее мощность. То есть 5 киловатт. Я же говорю, 3 кило мне за голову мне больше не надо. А он выдает нормально сейчас. Так что все, на этом буду заканчивать видео. В общем, не стесняйтесь, экспериментируйте. Я думаю, не навредите. Всем мирного неба и пока.